Народ здорово, с вами на связи Александр. И сейчас посмотрим официальный документ от nasa.gov. Вопрос был такой: как же летают самолеты над вращающейся Землей, и ответа нету, а теория относительности не дает ответ. Теории относительности можно заткнуть любую дыру в науке. Все, что неизвестно, все, что не хочется исследовать и никто не исследовал, затыкается теорией относительности, а ответа так и нету. Почему самолеты могут летать над вращающейся Землей, садиться и взлетать? И Земля ей не придает ускорения, когда они взлетают на взлете. И ответа, конечно же, ни у кого нет. И как же летают самолеты? Вот НАСА подстраховались, и в учебном пособии уже дали ответ, как летают самолеты. Сейчас мы узнаем с вами. Много расчетов, формул, но суть одна. Для тех, кто не знает английский, копируем. Смотрим. Заключительное замечание. В этом отчете получены и определены наборы матриц линейных систем для жестких летательных аппаратов постоянной массы, летающих в неподвижной атмосфере над плоской, не вращающейся Землей. Обе обобщенные и стандартные линейные системы уравнения получены из нелинейных уравнений движения с 6 степенями свободы и большого набора нелинейных уравнений наблюдателя. Вот, над плоской, не вращающейся Землей. А далее есть учебник по проектированию баллистических ракет. Одобрен Министерством образования. После оглавления есть и после введения есть прям параметры. И вот смотрим. Считается, что Земля плоская, не вращается. И далее развиваем тему. В поисковике пишем ООН. Организация Объединенных Наций. Можете сами почитать в Википедии и так далее. Но флаг ООН. Флаг ООН был раньше такой старый. И теперь стал новый. Это азимутальная карта Земли. Похоже на настоящую карту плоской Земли. И далее смотрим. Другие флаги. Международная организация гражданской авиации. И флаг. Вам ничего не напоминает этот флаг? Международная морская организация. И флаг. Почему на Международной морской организации такой флаг? Просто задумайтесь. Всемирная метеорологическая организация и флаг. То есть Всемирная организация, где даются метеорологические прогнозы. И смотрите, наблюдайте, это в открытом доступе, ссылки есть, так что лучше задумайтесь и подумайте, где вы живете. И добавим сюда же учебник геодезии за 1933 год. Так или иначе, это пропустило Министерство образования. Низшая геодезия. Та часть геодезии, которая занимается измерением частей земной поверхности и изображением их продолжений, принимая их за плоские. К какому выводу мы теперь приходим? Какую бы профессию на Земле мы бы не взяли? Геологов, летчиков, астронавтов, космонавтов, НАСА, бурильщиков, газовиков, нефтевиков, радиорелейщиков и так далее.
все до единого, и моряки, все до единого пользуются картами плоской Земли, где Земля не вращается. И сами думаете, что это доказывает. Это может доказывать только то, что все пользуются картами реальными, где Земля не вращается. Все профессии на Земле, все до единого. И сами подумайте, что это значит. Мне уже надоело говорить, вы мне напишите, что это значит. Почему все пользуются картами Земли, где Земля не вращается, где Земля в одной плоскости. Сами подумайте, что это значит. Нажимаем палец вверх, просматриваем видео до конца, нажимаем подписаться, нажимаем колокольчик.